Она играла в его запахах, в любовь, кружа по комнате в оставленном одежде, как обезумевшая близостью надежды, как облизавшая отравленную кровь. Она постановала в жилку у виска, она сжимала его в па горячих бедер и терлась твердым в обездоленность соска, ломая космоса пресыщенный декодер. Она писала поцелуями стихи, чуть зависая языком в отворе рифмы, сводя губами в длинный перечень грехи, чуть натыкаясь влажной мякотью на рифы. Она играла его цветом и тоской, меняя крик на оголтелое томление, цепь ДНК сплетая левой рукой, писала правой свой экстаз обременения.